могут наглядно видеть моего состояния, когда трогают моего ченёля. Или говорят, что не может видеть его с другой мирой. Твои это. Так. Это вот это. Не веришь, что не все. И русалка не так повидит. У нее в себе все. Они такие родители. Ну да, это. Вот это красивее. Первое. Вот это красивее. А как они себя держат? Джем и Джем.
Представляете, что Рахман пукал на Залину шею? Девка. Он вообще пукает. Что случилось? Ай, ну ладно, идем посмотреть. Еще кто-нибудь? Блин, что я спать хочу?